Так. По Сумской области там администрация объявила эвакуацию 200 сел. Я два года орал постоянно, что там нужно что-то делать. Потому что линия генерала Наева это потереть жопу. Ну, по всей видимости, там ничего не делалось. Там сказка «Три поросенка» о двух старших братьях. Третий же построил нормальный дом с кирпичей пока мы не будем использовать кластерные боеприпасы массово, да, как Гему. мы не должны делать простую 120-ю мину. Это просто бред. Мы должны делать мину. Мины 120 делают там 377 стран. Мы должны делать такую мину, как делает Израиль и США. С взрывателем в воздухе, кластерного и боеприпасами. Все. Нам обычно мина и нафиг не упала. И мы должны делать, у нас должно быть 77 заводов, о которых Зеленский не должен отчитываться о гаубице Богдана. С ней понятно ее дело. Он должен говорить, у нас 77 заводов делать противопехотные мины. Мы мировой лидер по противопехотным минам. У нас там и конь не валялся. 200 стел отселять. 200. Куда им ехать? Но вот это пособие переселенца, 740 гривен. Там же вот этот Жори нарет администрациям, делайте дороги, обтягивайте сеткой рабица, как россияне делают. Но у нас, вот я смотрел тендеры, марганец, <клес> массовая застройка, там 8 или 9 километров, я не знаю, сколько там до марганца, ЛБС, стеклянные остановки по всему городу ставят. Кинчен Ир. Вот была у меня полемика с товарищем, кто такие учительницы и воспитательницы в Иясах и детских садах России. Военные преступники, которые сейчас же массово утренники показывают. Детей понадевали эту военную форму и <coughs>, учат стрелять, убивать украинцев. Там читал большой спич в соцсетях Мадьяра, он постоянно выступает как правозащитник, как адвокат Сырского, но это уже до неприличия смешно. При всем огромном уважении к этому командиру и его выдающимся подразделению, он органичен, когда он озвучивает эту передачу «13 облаков. Если бы я был миллиардером, я бы купил право на стилистику, которую он рассказывает в этом сериале. Как, ну, там уникальный украинский язык там, с блатной харизматикой. Но когда Мадьяр выходит в просторы Ютуба или Фейсбука и начинает постоянно лепить Горбатова за сырского, он, ну, он неорганичен. Он тогда превращается в Валерия Федоровича Заужного, который постоянно любил фотографироваться с королем русского мира и убийцей, убийцей украинской культуры Педрахуем. И он превратился в Педрахуя. Поэтому я 50 репостов каждый день буду делать на телеграм-канал Мадьяра, собирать для него деньги. Ну, не я лично, а прошу людей помочь по его реквизитам. Но не надо выступать и правозащитник. Не надо рассказывать командиру штурмового подразделения, командира операторов дронов, как ему жить и что ему писать, и, и как у него душа болит. Магура этот за один бой может потерять пять раз больше людей за один бой утренние, чем Мадьяр потеряет в своем подразделении за пять лет войны. Такова специфика. Не может артиллерист, который работает 45 километров, рассказывать, как жить комбату штурмового подразделения. Это просто смешно. И когда Мадьяр выходит с этими постами, он превращается в комсомольца. Вы знаете, был фильм Афоня, когда вот этого следствия ЖКО судили. И они же там всегда в первом ряду сидят. Как тебе не стыдно, как ты до этого докатился? Там же эпидемия сейчас, я читаю за два дня только. Я читаю только сводки, ну, данные с Министерства обороны. Терминовые измены 59 ОШБР. Ее очевидит комбриг 53 Александр Сак, предыдущего командира Богдана Шевчука убрали за жестокое отношение к подчиненным. Я понимаю, Камбрига 59-й, он мог, ну там люди выгорают, сколько <связано> бы лет на фронте, просто кукушка едет. Ну такие ситуации, они очень сложные. Ну понятно, что если ты будешь относиться по скотски к личному составу, то он так и воевать будет. Он тебя просто уважать не будет. На фронте вообще нету должностей и званий. Там все братья. Какие бы тебя погоны не были. Заява Михайла Драпатова. ОСУ в Хортиця. Там проверки начали 155 МПР. же по бизнес на выплатах боевых. Ну да. И он там ну, предупредил. Ну армия это средство нашего общества. Какое общество такая армия? Я встречался еще более худшими примерами, я просто их не хочу пересказывать, чем я там столкнулся. Я им всем говорил, если бы люди вот так устроили эту камеру, как Ким Кардашьян, и чтобы наш вот этот базовый лагерь, базовый табор, снимала камера каждый день, то люди бы вообще прекратили бы нам поддонатить. Ни одной бы гривны. И все вот эти, которых на них гидко было дивиться, потом пришли на гражданку и у себя пооткрывали странички в фейсбуке, там, берет, голубой, тельняшка. А хочется им напомнить, как они себя вели, когда была война. Перша в історії сучасної війни дрони перехоплювачі знешкодили ударні БПЛА ворога. Саме такий спосіб сьогодні вночі ліквідували, це позавчора було. было, 100 российских шахедов повідомляют безпілотних операцій. операций. И 76 шахедів було збито от 136. и 24 гербера. Я видел эту ну, фирму, я не много читал, но смотрел видео Там скоростные дроны с этой камерой какой-то модной. Типа может ночью работать и <coughs> он стоит один дрон 5000 долларов. Они вечно на них собирают, у них нет ну, денег, на им государство не выделяет. Если это работа ЗРПК тоже нужно покупать, я об этом буду тоже сегодня говорить. Но если это работает, это надо масштабировать, чтобы города жили ну, своей ну, более-менее спокойной жизнью. Потому что и так у всех голова трусится. Это прекрасное начинание. Я же когда говорю про ЗРПК, я говорю, принято на вооружение эти дроны против шахедов, применяйте их. Будь ласка, чтобы это было не на выставке, чтобы это было нормально финансировалось и в практическом применении. Я за любой кипиш, даже если будет на, на рогатка, и с нее можно будет сбивать, сбивайте стан на, на рогатке. И понятно, что если мы делаем технологию, которая не затратная финансово, но она эффективна, то понятно, что это надо мультиплицировать кратно. А не так, что эти фирмы просят для себя денег. Каждый день эти сборы. А мы делаем эти стоянки у марганца стеклянные. смотрел две выставки военные. В Чехии поставили новую Харпия АПС боевым машинам. Поставили систему ЗРПК, которая работает и по дронам с маленькой типовой сигнатурой, маленьким сечением. То есть Чехия это уже сделали. Выставка Айдей 2025. И я делал скрины в телеграм-канале. Американцы тоже выставили, поставили новую турель. Она делается как конструктор Лего. Там э, на центральную платформу можно потом крепить все, что хочешь. И тоже они ее там напхали. Там и э, бушмастер 25 миллиметров. И пулеметы, и, и вот эти все системы наведения. Даже и лазер э, сбоку хоуфайры и сбоку типа стингера. Вот такое оно и не все. И сейчас, сейчас вот эти, у них 9 ББМов у США, начиная с трайкера, они будут все идти с вот этой установкой, комплексом ЗРПК. То есть в зависимости от того, на каком расстоянии, на какой высоте, они будут применять разные эти болванки. И так должна строиться сейчас ББМ. А не то, что он вот этот Молчанов тогда при этом, при резниках привез лысых ББМ в 11.26 и говорил, какие мы молодцы.